Всем здорово! И мы вас приветствуем на канале Рарочка Авто. Бюджетный премиум не перестает нас удивлять, подкидывая все новые и новые проблемы. В этот раз я столкнулся с такой проблемой, как замена ступичного подшипника. Она уже технически необходима, ведь колесо люфтит сантиметра на 2. Для того, чтобы заказать ступичный подшипник, я обратился в автомагазин Альпина. И, к сожалению, помочь они мне не смогли, ведь заказав подшипник, он пришел, я потратил только неделю времени. Почему? А потому что по внешнему диаметру он не подошел, по внутреннему не подошел. Я не знаю, как они смотрят каталоги, я понимаю, что автомобиль уже не бьется по ВИН-коду. Но проблемы таковы. Затем я обратился в компанию Немец Авто на Российской в Челябинске. Там они могут заказать подшипник, но в наличии у них нету. Но если заказываешь, права возврата нету. Зачем рисковать? Тоже непонятно. Следовательно, мы продолжаем ездить все так же на разбитой ступице. В прошлом видео я демонстрировал замечательную игру на скрипке между коробкой и двигателем. Многие оценили, многим понравилось, но мне не нравится. Я решил попробовать разобраться, в чем же проблема, без снятия коробки. Либо это первичный вал, либо это выжимной подшипник, путем замены масла, если таковое в коробке вообще имеется. Ведь есть вероятность, что оно вытекло, хотя я не наблюдал. В общем, для проверки было приобретено масло, и мы приехали его заменить. Сейчас вот стоим в очереди, ждем. Заменим и посмотрим, изменится ли звук. Если он изменится, если он станет тише, то это первичный вал. Если звук не изменится, то скорее всего это выжимной подшипник. Наша любимая скрипка не ушла, деньги потрачены зря. Та-дам! Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Тут причесались, заебца. Всем здорово, и в очередной раз мы вас приветствуем на канале Рарочка Авто. И сегодня мы будем устранять непонятный скрип из-под капота. Ой, блядь, сука. Ну вот, короче, подняли машину, скинули капот. И первые трудности возникают уже сходу. Шрус крепится, блядь, на звездочку. Чё за хуйня? Ну, ВАК, конечно, лучшая машина, поэтому именно так и должно было быть. Ввиду того, что автомобиль просто в идеальнейшем состоянии и гайки сгнили изнутри, было решено снимать ступицу. Что, блядь, не подходит нахуй. Даже эта звездочка, которая должна подходить. Да, и звездочка нихуя не подходит. Ничего не подходит, блядь. Сука. И звездочка не подходит, и ничего не подходит. Давай, блядь. Поскольку вытащить шрус нам не удалось, с снятием ступицы пришлось мучиться и выкручивать вот такие вот болты. Они нифига не под звездочку, а под какую-то. И вот специально для того, чтобы нам открутить все эти загадочные болты, мы съездили в магазин, приобрели вот такую биту. И сейчас процесс пойдет совсем другим ходом. Все будет более быстро, более успешно, бюджетный премиум. И, сука, бита за 130 рублей. Нифига не бюджетное решение. В общем, процесс пошел, сняли шрусы, достали карабас. И стало немного ясно то, что из-за чего у нас очень фигово врубались скорости. Все вообще просто безумно люфтит. Но вот эта вот часть, рейка, которая передает на непосредственно саму коробку передач, она оказалась у нас очень даже целая. Все сальники в ней целые. Ничего не разбитое. И это радует. Просто рейка сдохла. А то, что коробка самая малость у нас грязная, это рулевая рейка немного решила потечь. Самую капельку. Поэтому ставьте лайки, если ваша девушка, как моя, рулевая рейка. Итак, подведем итоги. У нас течет рейка, встала коробка. На коробке бешеный люфт. Части, которая, как я понимаю, должна быть закреплена. Ее мы приварим, потом сделаем. Будем менять диск сцепления, потому что он не в самом хорошем состоянии. И выжимной подшипник на случай того, что свистит все же он. В коробке свистов мы не нашли. Хоть люфт подшипника первичного вала присутствует. Но было решено такое действие.
Там посмотрим по факту. Ладно, все. И вот, короче, у нас второй день съемок. Запчасти пришли, вот приперлось сцепление, новый выжимной. И в коробке рулевая рейка с гидроусилителем. Сегодня мы это поставим. И пока в раздумьях будем ставить вот эту хуету или нет. Блять, опять он цензурить там будет. Я прям пипец не могу не материться, когда это записываю. Ну ты заменяй слова чем-нибудь. Пишите в комментариях, нужно ли ставить коробку на место. Или машина будет ездить и без нее хорошо. А что, мы вот просто редуктор поставим сразу после двигателя.